дальше прохода нет. Кажется, мы приехали. Фу, здесь трава везде, тут же всякие насекомые. Фу. Короче, я выхожу. Я тоже. Тоже выходим. Смотрите, кажется, я там что-то вижу. Серьезно? Я вижу там какие-то палатки. Прошлые 300 оставили. Ну, пошлите туда тогда. Пошлите, а то меня все мошки искусали. Смотрите, здесь туристы оставили свои палатки и еду. Отлично. Да, нам это на пользу. Давайте разделим палатки. Вот одна для мальчиков, другая для девочек. Как вам такая идея? Ну, думаю, можно. Я пока что сюда присяду. А забыли. Уи! Жрать, а потом в палатку. Марс, ты будешь? Мне лучше подрыхнуть по душе. Ну, окей. Джейсон, тебе не кажется то, что немного неприлично есть чужую еду? Наоборот, все даже прилично. Ну ладно. И пицца, и торт, и пирог.